Ничего принципиального, в принципе, уже не осталось. Самое главное, что выиграли, очень приятно здесь выигрывать. Очень громкая публика здесь. И неплохая команда, которая сейчас значительно лучше стала играть на подъеме. Приятно, особенно, приятно выигрывать в когда всю игру проигрывали, 39 минут, 56 минут проигрывали, в просто выполнили нужную установку, мы сыграли дисциплинированно. Это было целое успех. Спасибо. факторы в а, успехе сегодняшней машины Тяжелые победы. Очень сильно прибыла Лариса в, в последнее время. Я просматривал очень много игр. И действительно, меня он говорил Олег Юшкин, очень длинные скамейки, очень большая ротация. И сегодня тяжело было играть, и поддержка была. Для... Поддержка, поддержка для... была, В Хорошим поминам. Поэтому я доволен, доволен, Спасибо.